Людские души, души разные, не перечислить их, не счесть. Есть злые, добрые и праздные, и грозовые души тоже есть. Иная в силе не нуждается, ее дыханием коснись, и в ней чистейший звук рождается, распространяясь вдаль и ввысь. Другая хмуро не отзывчива, другая каменно глуха. Для света звезд, для пения птичьего, для музыки и для стиха. Она почти недосягаема, пока не вторгнутся в нее любви, тревога и отчаяние, сердечной боли острие. Сметенная, беззащитная, она очнется. И тогда сама по птичьи закричит она и засияет.